Всем привет! Наконец все сделали. АвтоВАЗ дал рекомендации зачистить, обработать кислотным грунтом и замазать кузовным, шовным герметиком. Кузовным или шовным, без разницы. Вот они вот так все это реализовали. Здесь, вот здесь вот. Вот здесь, кстати, они не заметили или забыли сделать. Я еще ждал минут 40, наверное, потом. Вот здесь, по цвету видно, кого-то, да, правда, пшикали кислотным грунтом. Тут то же самое все. Вот так тут. Кстати, расскажу историю. Когда я отдавал машину, встретился там с дедком. У него Веста 2017 года. И пробег 20 тысяч, она у него хранится в теплом гараже. Ездит он только на дачу на ней. Попросил я залезть в багажник. И что я там увидел? Увидел то же самое, что и здесь. Только той машине уже 7 лет. Вот. Как-то так.